Портал для электрокамина своими руками. Это Максак Channel, ребята. Всем привет! Исходя из габаритных размеров купленного камина, мы делаем чертеж. Можете взять за пример наш чертеж, поставив на паузу и посмотрев все размеры. Первым делом собираем каркас основания камина. Далее собираем каркас боковых колонн камина. Обязательно не забываем проверять диагонали. Далее короб основания камина обшиваем гипсокартоном. В задней части камина будет забор воздуха, там мы вырезаем лишний гипсокартон. Прикручиваем колонны к закладным основания камина. Придаем жесткость колоннам перемычками. И опять проверяем диагонали. Далее обшиваем колонны гипсокартоном. По аналогу нижней части камина делаем верхнюю и крепим к колоннам через перемычки.
Далее обшиваем все гипсокартоном. Далее самое интересное, самое скучное, но очень нужное дело – это шпаклевание. После высыхания шпатлевки выравниваем поверхность. На нижнюю полку и столешницу используем деревянный мебельный щит. При помощи фрезера и торцовочной фрезы фрезеруем углы. Далее сам портал мы покрасили в белый цвет, а деревянные элементы вскрыли морилкой. Для декора камина использовали декоративный гипсовый кирпич. Вместо гипсового молдинга мы используем обыкновенный пенопластовый багет. Мы старались максимально детально показать вам изготовление портала. Себестоимость такого портала 2500 гривен, а стоимость готового портала стартует от 7000 гривен.
Вот такой итоговый внешний вид получился у нашего портала. Спасибо за то, что досмотрели до конца. Оставайтесь с нами. Не забывайте подписываться, ставьте колокольчик, лайки. Пока!